Давайте не забывать о том, что уже 21 день украинские войска находятся на территории Курского. Ой, вы считаете, Андрей Да. Так я считаю, думаете, потому что это позор. По части ракет 16 не в 16 а полениться, можно максимально издевательски относиться к Украине, но тот факт, что Подоляк заявил, что она существует и в ближайшее время будет запущена в сторону Крымского моста, конечно, заставляет нас собраться и относиться к этой новости максимально серьезно. Когда мы в демовичений раз успішно збиваємо дрони, ну к сожалению, чомусь ти от їх вот, фрагменти падають і викликають пожари. Я просто хочу понять, хто за це відповідає. Як же я цього чекала? Російська пропаганда почала готувати своє населення до перемоги України. Зараз ви все почуєте і побачите на власні очі, особливо те, як «візьмем Київ за три дня змінилося на у них все вийде». Ми ісходити все время из того, что ми должны исходить из того, що ми можемо проиграть. Якщо далі будуть такі ляпи, ми можемо проиграть. Здавалося б, за майже місяць курської операції пропаганда мала вже промити мізки росіянам і переконати їх, що все нормально, все під контролем. Але, мабуть, коли бойові дії йдуть не десь далеко, а вже прямо в твоїй країні, чи, можливо, навіть поблизу з твоїм домом, то вже якось не дуже довіряєш зомбоящику і все частіше запитуєш, а чи точно все по плану? То, що на Україні все плохо, ми знаємо давно вже, тільки в то й вчутання ніяк не рухнуть. То, що фронт вот-вот посиплеться, теж знаємо, тільки що він ніяк не сиплеться. Люди це спрошують. Спрашую. Это у меня. Я в меру сил своих отвечаю, но это отвечаю, а, не публично, и, б, основываясь на собственных представлениях. А, значит, Зеленский, я не знаю, нюхает он, пьет, колется, или неважно. Вот. То, что он плохо кончит, это сомнений нет. Вопрос в том, когда он плохо кончит? Через месяц или через 10 лет? И второе, главное, а он эффективно работает. Он ефективно обеспечивает действия антирусского, антиросійського київського режиму. Ефективно. І доказать тому. Много. Які цікаві розмови. Бачите, навіть Скабєєва не змогла йому заперечити і просто промовчала. Хоча зазвичай, якщо хтось говорить не по методичці, то вона перериває. Я проти воєнних кореспондентів, це героїчка теж професія, не різкують реальну Но... Информационный эффект, информационный эффект стратегического значения не имеет. Ну, во-первых, имеет что-либо стратегическое значение или не имеет, могут оценить военачальники высшего ранга. А, а второе: пока ты не одержал полную победу над врагом, ты вообще не можешь сказать, что имеет стратегическое значение, а что не имеет. Вот когда ты победишь и на своих условиях, тогда это можно будет оценить. А пока они добились эффекта, Люди до сих пор не могут понять, почему ми не можемо освободить территорию Курської області. До речі, ви помітили, що російські пропагандисти все частіше почали публічно висловлювати невдоволення діям російської влади? Минулого разу це був Євстаф'єв, який висловився про недовіру до Путіна. Ну навіть я з моєю біографії, з моєї генетики починаю нашому государству не довіряти. Всего разу раза вопросы уже возникли и до министра войны Белоусова. Я бы хотел услышать и от Белоусова в глобальном стратегическом плане ответы на вопросы, которые от нас с вами требует народ. Он же уже насмехается. Ну, Білоусов вам все рівно нічого правдивого не розкаже. Але якщо цікаво, то з останніх новин Україна взяла під контроль ще 5 квадратних кілометрів території Курщини. За добу сили оборони на окремих напрямках просунулися до 2 кілометрів. Повідомив головком Олександр Сирський. Пропагандист Феодоров в прямому ефірі сказав, що це просто позор. Давайте не збувати що вже 21 день. украинские войска находятся на территории Курского. Ой, вы считаете, Андрей Владимирович, Да. Так, я я думаю, считаю, Владимир. потому что это позор. Нет, вы считаете, Андрей Владимирович, я помню, сколько длится у нас СВО. Да, вы у нас, я еще вы раз нап... у нас штатный счетовой. Да, вот. я еще раз напомню, именно. что да. через 84 Нет, да. дня а, будет 1000 да. дней войны. Это тоже позор. Именно ну, именно ладно, это, это ладно. не хочет. Это и Самое с главное. вашей точки зрения лично, Андрей Владимирович, или это вам киевские это, товарищи Это моя личная точка зрения, я потому что я помню о том, какой была Великая Отечественная а война А вы 1400. помните, вы застали, вы воевали. У меня отец воевал, извините. А. Тогда не говорите, что вы помните вот, о том, извините, какой у была Великая Вот извините, у меня отец воевал, у меня отец Андрей давайте вы, вот, пожалуйста, война. Война. этот нарратив не надо. Ему было бы стыдно сегодня за то, что происходит, как работает наша армия. А а, значит, я, я, я еще раз хочу сказать. Мы, к сожалению, опять, в очередной раз, живем иллюзиями в отношении Украины что там все разваливается и так далее. Извините, вот этот дрон полиница реактивный, который входит в серию уже, имеет дальность 560 километров. Э -э Нереактивный дрон новой модели имеет дальность 2000 километров, который тоже уже запущен в серию и, и скоро будет наносить уже удары по нашим предприятиям на Урале. -э это самое. Ростов, ну... Белгород, Курск, Ярославль, Саратов, Энгельс, это все, извините. Примеры того, что происходит. А ну, мы половина глаза. из того, что вы назвали, это осуществляют диверсанты местные. Какие, Тоже диверсанты? Какие диверсанты? Да такие. Какие в, Ростове, в этом. Самом? Самом? В Саратове? Да, такие же, как вы. В хотите правду, я вам отвечаю. А то стыдно где? вам стало. А что, там таких верстанты. вот ждунов нету, что ли? Или в, в Крыму их нету? В Саратове диверсанты были. Да, конечно. А что, вот, нету, есть что ли? И пятая да? колонна, и ждуны. И, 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 они, и, они, и они нанесли. Так, дальше раз. что? Ну, будет вот это что? Вот дальше. Поэтому надо относиться серьезно к этому. А кто здесь не серьезно? Вы что предлагаете? Вы предлагаете собрать все вооруженные силы наши. И как как вот мой отец, когда в Берлине... Берлинскую стену ехали за сутки через Белоруссию Польшу прошел и приехал в Берлин. Вы и это предлагаете? И, и по дороге давить всех подряд. Вы это примеру? предлагаете? И До и тех и пор, пор потом пока ответите. мы будем, относиться Шилл. к Украине и считать, что это страна, которая завтра развалится и приползет. Где Украине, кто, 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 кто говорит, к ним так говорит, относится? Да кто... Ох, же и про эту парочку Норкина и Трушкина. Але мне цикаво, они из правды такие тупые и думают, что дроны ПРФ какие якийсь диверсанты. Чи вони за тупих тримають росіян? Напишіть у коментарях. Тим часом зливний бачок з вже розхвилювалася, що далекобійний український дрон-паляниця може прилетіти і до неї. Financial Times утверждають, що дальнобойні удари по Росії підтримують Лондон, и Париж на Вашингтон і Берлін. Якоби дійсно категорично проти на этом фоні на Україні от атачає. Сообщили, что разработали собственное дальнобойное оружие. Назвали его Поляница. Существование этой поляницы подтвердило Зеленский. ВСУ сообщает, что бить поляница может на 700 километров. По словам одного из создателей, ракета имеет твердотопливный ускоритель, реактивный двигатель. Стоит чуть меньше миллиона долларов, пишет уже Ассошей Пресс. Ну, той западные вонрвафи закончились, і українці якоби придумали свою какую-то зброю. Українське і справді круто розвивається. Ви ж самі бачите, як наші дрони майже щодня вражають цілі на території РФ. Бачать це і росіяни, бо кількість цих ударів вже така, що приховати просто неможливо. Я от хочу, щоб у нас в країні була диктатура здравого смислу. Ну ви вим, простіціно на протягом двух с половиной лет, уже почти трех, мы говорим о том, что на всех российских военных аэродромах должны стоять железобетонные укрытия, в которых находится техника. Мало того, что это помогает сделать невидимым, где что есть, но и также защищает. Скажите, пожалуйста, это уже наконец реализовано? Или у нас в стране мало железобетонных заводов? При этом напомню, что когда министр обороны Андрей Рымович Белоусов эту тему поднял, он сказал, что сейчас работы ведутся. Но, судя по атакам на наши аэродромы, как-то недостаточно быстро. Так же, как вы меня просите, я человек не военный, я ни на что не претендую, но после лета 2022 года, когда появились хаммерсы и атаки пошли на наши склады, Неужели никому не пришло в голову, что сейчас время, когда не надо все концентрировать в одном месте? что склады должны быть скорее разнесены, а не идет концентрация. Что таким образом, когда мы в очередной раз успешно сбиваем дроны, но, к сожалению, почему-то вот их вот, фрагменты падают и вызывают пожары. Я просто хочу понять, кто за это отвечает. Вот сложно произвести аудит всех объектов, которые теоретически и практически являются объектом интереса наших врагов. И понимать, что по нефтебазам... Особенно ходячи в зонах до 1500 тисячі кілометрів заводи будуть на удари. А скоро будуть наноситися ще потужніші удари. Офіційно Україна не повідомляла жодних характеристик новітньої ракети дрона Паляниця. Але за словами авіаексперта Валерія Романенка, це не лише дрон Камікадзе, а й високоточна ракета з серйозною бойовою частиною. Вона здатна досягти швидкості до 400 км на годину та має вдосконалену систему наведення, що дозволяє з високою точністю вражати цілі. Експерт також зазначає, що більший запас вибухівки порівняно з іранським «Шахедом», робить український дрон більш ефективним. По ракет 16… Ні, в 16 поліниці можна максимально здивательські відноситися к України, але тот факт, що подоляк заявив, що вона существует и в ближайше время буде запущена в сторону Кримського моста, звісно, заставляє нас собраться і относиться к этой новости максимально серйозно. З них станеться Они, правда запустять. й розхвилювалася, Оленька зливний бачок. Мабуть, відчуває, що буде їм в сезон холодів дуже спекотно. И яйце не обьяк дратує, бо якби, как бы, ж то тільки паляниця, а в нас тут уже і балістика з'явилась. Принаймі президент Зеленський заявив про її успішне випробування. Зеленський сказал, у нас есть такая ракета баллистическая, полетит на 500, там 700 километров. Если мы начинаем разбирать ракету, это у них был перед началом специальной военной операции проект оперативно тактичного комплекса Гром-2, Заявляло, что он полетит. На 500 километров, но не хватало комплектующих. Ну, то есть Ибо... есть такая ракета? Называется а, она работ... «Поляница». А... Не, Оля, «Поляница» — это ж дрон-ракета. А зараз мова про баллистичную, такую, как ваши «Искандеры». А, но «Поляница», как угодно ее называть, это «Гром-2» был проект такой, который не работали, но из-за того, что не, не хватало некоторых комплектующих, они его не завершили тогда. Но я думаю, сейчас немножко подработали, и теперь они проверят очередную красную линию, А якщо не натовська ракета, а полетить українська на такое, яка буде реакція Москви? Нова українська балістична ракета може вражати цілі на відстані в 600-700 кілометрів, заявив радник керівника офісу президента Михайло Подоляк. А я нагадаю, що до Москви від державного кордону України. плюс минус 500 километров по моим прикидкам логическим делать ракету, которая не достает, не угрожает Москве, было бы нецелесообразно, так что я предполагаю дальность 500-700 километров в этом вот в этом ракурсе насчет высокоточности, надежности систем наведения жизнь покажет, как и покажет она, когда именно ракета будет готова. Если в самом деле речь идет о нескольких месяцах, это внушает оптимизм. Даже несколько ракет такого типа, если у них будут высокие э, боевые характеристики, а вот этого мы пока не знаем, можно на это лишь надеяться, э, дадут Украине новые возможности, в том числе новые возможности во всем, что касается поражения отдельных объектов, которые сейчас недоступны или почти недоступны, э, а также в качестве э, так называемого устрашения. Загалом аналітики вже говорять, що балістична ракета, яку створює Україна, стане відповіддю на російський іскандер. Варто зазначити, що такі складні ракетні технології мають лише кілька країн світу, включаючи США, Туреччину, Ізраїль, Індію, Північну, і Південну Корею, Китай та Росію. Тепер ж до цього списку може приєднатися і Україна. Найскладнішими завданнями є збереження секретності розробки, доведення її до стадії випробування і подальший розвиток. І незважаючи на усі труднощі, український ВПК справляється з цими викликами. Але й тут росіяни наступають на ті ж граблі і знову недооцінюють Україну а дарма. На фоне того, что американцы каждый раз лепят из себя потому что мы вообще нигде ни при чем, мы за все хорошее против всего плохого, причем я уверен, это сейчас при этой администрации будет и при следующей. Но именно американцы же поддерживают тему сейчас новую, которая только сейчас как элемент шантажа появилась в информационном пространстве, заявил это Зеленский. Новая тема звучит так. У Украины, у которой нет денег на зарплаты и пенсии. У Украины, у которой демилитаризация э, ВПК, не только в 22-м началась, еще в 91-м, когда все пилилось, продавалось, раздавалось, вдруг оказалось, ракета своя есть, которая на 500 километров летит, дрон поляныться, простите, появился, который летит. Мы же это все проходили. Британский надводный беспилотник, который атаковал Крымский мост был назван украинским, в качестве шоумена, который раскручивал, что это украинский дрон, был задействован, Малюк, который начальник СБУ, террорист, который бегал и говорил, это мы изобрели, это наше, мы сейчас как запустим, мы же сейчас видим ровно то же самое. И они используют и это в том числе, как элемент шантажа. Нет, ценный не шантаж. Це наш спосіб діяти, поки деякі з наших партнерів гальмують з рішеннями. Україна вже давно просить зняти заборону на використання західної зброї в тилу Росії, зокрема на ураження військових аеродромів. Володимир Зеленський заявляв, що для нашої держави не має бути жодного обмеження, оскільки такого обмеження немає у терористів. Глава офісу зеленського Єрмак і міністра оборони України при цьому готовиться перелетіти Атлантику. и встретиться с представителями администрации Байдена. Речь о попытке убедить Белый дом наконец снять ограничения на удары американским оружием в вглубь России. CNN со ссылкой на источники сообщает, что у Меров и Ермак провезут в Вашингтон некий секретный перечень приоритетных целей в России, без ударов по которым Киеву будет сложно изменить ход войны. Речь о российских авиабазах, которые расположены в 500 километрах от Украины. Ну и в Ленгле сбросили маски. Там заявили, что Украина хочет сохранить контроль над частью Курской области нашей с вами страны. До речі, про дозвіл бити західною зброєю в тилу ворога говорили і на екстреному засіданні Ради Україна НАТО у Брюсселі. Перелік цілей, які передадуть наші високопосадовці американцям, має стати останньою спробою переконати Вашингтон скасувати обмеження на застосування зброї по території Росії. Головный кинь Кремля Лавров уже дуже обурюється с цього приводу. Глава МИД России Лавров скотку европейских русофобов в Брюсселе назвал стая бешеных бородячих. Остались ли у Запада хоть какие-то стоп-линии вопросах эскалации, передачи оружия? Киеву Лавров говорит отказался. Это сейчас действительно никому не известно. Но Вашингтон и его сателлиты. Серьезно вознамерились нанести нашей стране поражение. Иногда появляется искушение а все это представлять как очередное воплощение схемы, как когда хвост виляет собакой. Зеленский постоянно что-то требует, и западные правительства, кто-то искренне желая помочь этому народу режиму, кто-то уже через силу. С каждым разом они все больше и больше накачивают Украину современными вооружениями. И вот сейчас идет дискуссия о том, как эти вооружения применять. Но я хочу сказать только одно, что это не потому, что Зеленский их всех уже утомил и чем бы дитя не тешилось, лишь бы оно не плакало. Нет. А насчет того, остались ли у них стоп-линии Не знаю. Дозвіл на далекобійні удари по РФ підтримує Велика Британія і Франція. Проте поки що проти виступають Сполучені Штати та Німеччина, оскільки стурбовані ризиком ескалації. Пише Financial Times. За інформацією газети, Лондон уже кілька місяців доводить Вашингтону, що Україні треба надати цей дозвіл, і навіть надіслав запит до США та Парижа з таким проханням. Закликав зняти обмеження на використання Україною західної зброї по территории России и глава зовнішньополітичного відомства ЄС Жозеп Борель. Наверное, надо каким-нибудь образом объяснить, что это совершенно не смехотворно и все это максимально серьезно. Когда и если вы разрешите бить вглубь России, то ответ прилетит и вам, в том числе то, когда я слышу про то, как западные карликовые государства рассказывают о том, что они разрешают бить по вглубь России, вы знаете, вот вы показали сейчас статью Политико насчет победы, насчет того, что Путин побеждает внутри Германии. Вы знаете, там русофоб, вот этот цитируемый вами Юлиан Рёбке, это знаете, как это комментировал, говорит, это создание Тюрингской народной республики. Я вы знаете, я считаю, что надо быстрее уже заранее дать Тюринській народной республике право бить вглубь Германии, Польши, Чехии. Росіяни справді дуже налякані та бояться, що ракети дістануть не лише Білгород та Курск, на які їм начхати, прилетить потужно і по Москві, і по Санкт-Петербургу. И тогда на РФ будут совсем иными. Они сейчас все доступные ресурсы будут использовать для того, чтобы свои цели достичь. Но почему свои они так делают? Их цели? Это медленнее медленнее и в Смена объемах. власти в России. Хорошо. Почему, власти? Власти в России? Хорошо. почему они власти? тогда делают Её это медленнее? Ее максимальное власти. ослабление. Это маниловщина какая-то. Почему они ослабление? делают это медленнее? Деньги выделяются в меньших объемах, если вот вот эта цель как бы она становится все ближе и ближе, надо же тогда давить. Послушайте, мы слышим о том, что они медленнее, что они хуже, что они устали все последние годы. Я могу перечислить, каждого, кто здесь сидит, кто это говорил, кроме меня, кстати. Каждый говорил, и вы говорили, а. и вы, Иван Сергеевич, так это правда. все время, нет, это не правда. к сожалению, так. они продолжают. Вопрос. Если у нас в Москве рассчитывают на победу, то последнее, на что нужно надеяться, это то, на на то что противник день. перестанет поддерживать это Украину. Быть, мы так и делаем. Это говорим. последнее, цей, на цей что это рассчитывать. Да. Ослабить Россию, а параметры кто-нибудь написал Ослабление... В чем, где, количественно, качественно, что должно у России пропасть, чтобы Тысячи она... Тысячи российских солдат и офицеров, которые она теряют пропала, свои жизни. она пропала, да, и вместо этого придет десятки тысяч, ущерб, а Экономический ущерб, который наносится миллион. постоянными ударами, дронами, да, ракетами ладно, и бомбами. Ой, ведь, я умоляю, какой Все экономический ущерб? Все верно, в цифрах, вообще. пожалуйста, а потом Смотрите. достигли цели или нет? Я Учай, сейчас... Пожалуйста. Я, я сейчас... Любой, любой, каждый... А, другой, а можно, пожалуйста, втроем в этой, для этой студии для не, не разговаривать? Для них, для Ой, як же ж мені подобається цей жабогадюкінг в такі моменти випадково, а можливо і ні, і правда озвучується. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді. дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. З вами була Анастасія Норіцина. Побачимось.